Салют. Президент Ирана Ибрахим Раиси разбился на вертолете в иранской провинции Восточный Азербайджан. Все пассажиры и экипаж погибли. На данный момент причиной считают неисправность оборудования. Хоть вертолеты и американские, ни на что не намекаем. Там визуально во всем погода виновата. Хотя с другой стороны, 2 сопровождающих вертолета добрались без проблем. На данный момент многие эксперты переживают, что эта трагедия может каким-то образом обострить арабо-израильский конфликт. Тем временем прокурор МУС потребовал ордер на арест 3 лидеров ХАМАС и премьера Израиля Нетаньяху. Оборвались.